Уже несколько матча матчей вы одеваетесь в одно и то же, в одно и то же взор. на фарт? Просто мне нравится эта одежда, вот и все. А то, что касается матча, я думаю, что это была наша лучшая игра в этом сезоне. И игроки, несмотря на то, что играли два дня на третий, сегодня показали футбол очень-очень хорошего уровня, который мы хотим видеть в дальнейшем. Что вы сделали с Алиевым? Два матча поспіль он выдает голевые передачи, сегодня он очень дуже переконливо в первом тайме. Ну, Алиева мы же все знаем, что это игрок умный, это игрок, который может дать и последнюю передачу, и нанести удар. Он стал лучше в физическом плане, набрал кондиции, набрал игровую практику. Поэтому мы его сегодня видим в хорошем состоянии. После какого из мячей вы понимали, что сегодняшняя что сегодняшний матч завершится вашей перемогой? Ну, мы к этому готовились, потому что Днепр – это команда, которая претендует на самые высокие места. Мы играем на поле Днепра. И мы хотели здесь показать хороший футбол. Мы это сделали, и самое основное, что мы добились результата. И э, хотелось бы запитать, про трансфер на на окно. Незабаром оно закрывается. Чи будет все-таки Вайс играть в Динамо? И чи, возможно, еще какие-то подсиления вашей команды? Ну, мне сложно сказать, будет ли Вайс или нет. Это еще есть два дня до 31-го. Ему сделано предложение. Все зависит от него, от самого. Примет он решение с душой прийти к нам. Значит, мы его рады видеть. Если он не примет, ну что, такова жизнь. Кремного, Спасибо. Кремного нам. Мне сложно сказать. Я буду тогда говорить, когда три руки увижу игрока. Спасибо. Спасибо вам. До встречи.